Ну, итак, я в аэропорту, предстоит долгое путешествие. Дорога займет порядка 11 часов. Я в предвкушении этой поездки, с нетерпением жду вот этого приключения. Для меня это все новое, это новый неизведанный опыт. Новые люди, новые условия, новое оборудование, новый спот, на котором предстоит кататься. До поездки в Мурманск я не особо себе представлял этот регион. Да? Наверное, все, что я знал, это Заполярный круг, это Баренцево море, это много ветра, очень много ветра. Это наша Кольская АВЭС, это тундра. И вот в эти условия я еду. Но вот я и на месте. Город-герой Мурманск, русская Арктика. Мурманск – это портовый город. Вода в море никогда не замерзает. Теплое течение Гольфстрим дает постоянную теплую подпитку. Получается, что вода круглый год 4 градуса. И представляете, я однажды просыпаюсь утром, на улице минус 10 градусов, а у меня окна выходят в порт, и этот порт весь покрыт густым туманом, как в Silent Hill. Знаете такой фильм ужасов? А еще мне местные ребята рассказали про такой интересный факт. В Мурманске бывают полярные ночи, это когда солнце не поднимается выше линии горизонта, и, то есть какое-то время, там, на протяжении месяца или даже более, в городе всегда темно. И поэтому людям приходится быть добрее друг другу, дарить обнимашки и любовь. А еще я побывал у памятника неизвестному солдату. Люди его называют Алешей. Он располагается на такой горе, откуда открывается прекрасный вид на город и на порт. В регионе появилась новая значимая достопримечательность. Это наша Кольская ветроэлектростанция. Я всегда мечтал увидеть этот ветропарк вживую, и вот мне наконец-то представилась такая возможность. И это абсолютно гармонично и логично, что здесь, в Мурманской области, построили такой ветропарк. Эти постоянные, сумасшедшие, сильные ветра, этот идеальный тундровый ландшафт, развивающаяся инфраструктура региона – это все стало залогом успеха для этого проекта. Но еще я лично знаю, какая крутая команда здесь работала, которая сделала этот проект реальностью. Вы представьте, сколько у нас пространства, с какой силой дует ветер и как много в нем заложено энергии. Знаю это вот не понаслышке, насколько ветер мощный. Я это ощущаю сам на себе, там, на своих руках, на своей спине. Я понимаю, насколько быстро я могу лететь при помощи этого ветра, да, мчаться там, по воде, по снегу. И все это может делать ветер. Именно этот ветер может сдвигать с места эти огромные лопасти размером с кита. И энергия ветра преобразуется там, в электроэнергию, которая способна питать целые города и регионы. Вообще для меня знакомство первое со сноукайтингом началось на чемпионате мира. Так, наверное, это был где-то 98-й год. А мы, соответственно, туда приехали и гонялись именно на зимнем виндсерфинге. И когда на старт вышли там единицы, да, там, по-моему, 4 или 5 человек было всего, то есть это вот первые пионеры, да, которые начали заниматься сноукайтингом, ну, на них без слез смотреть было нельзя. И мы тогда думали, что это не жизнеспособный вид спорта, но жизнь показала обратное, да, то есть начал активно развиваться, бурно развиваться сноукайтинг. И причем как бы были какие-то революционные изменения именно в самих кайтах, в технике управления кайтов, в лыжах. И сейчас мы имеем достаточно сильно развитый сноукайтинг. Не только кайтинг, но и кайтбординг, да, то есть кайтбординг стал олимпийским видом спорта. Наши спортсмены, гонщики, как правило, всегда претендуют на самые высокие места. Наша школа уже работает 3-й год. И она активно развивается, то есть у нас появляется новая матчасть, у нас появляются новые дети,
Многие из детей уже начали уверенно ходить. Я из-за того, что сейчас вот начал заниматься с детьми более плотно, да, у меня немножечко приоритеты сместились. Если я раньше там зимой ездил там на 6-8 соревнований в году, да, то сейчас ограничил там себя 2-3 соревнования, а все остальное как бы посвящаю детям. Мы не готовим профессионалов. Я думаю, что в данном случае мы готовим здоровых людей. Мы создали такие условия с помощью наших спонсоров, с помощью правительства Мурманской области, Министерства спорта. Создали условия для того, чтобы дети занимались этим видом спорта, который считается дорогостоящим. Да? Они занимаются у нас бесплатно. Катание на кайте, оно дает очень много положительных эмоций. Когда у человека начинает получаться, то вот это прям радость, да, что ты все, ты поехал, люди прям сияют от счастья. А когда ты уже этим действительно занимаешься очень долго и профессионально, и тебе это не надоело, да, то ты реально получаешь огромное удовольствие от того, что ты занимаешься. И получаешь такой заряд, который положительный заряд, да, который тебе дает возможность потом в повседневной жизни все-таки немножко по-другому относиться ко всему, что тебя окружает. Попробовать нужно всем. Да, чтобы понять, нужно тебе заниматься сноукайтингом, либо не нужно. Единственное противопоказание, наверное, это боязнь холода. Здравствуйте. Здравствуйте. А вы не знаете, здесь будет проходить фестиваль по сноукайтингу? Фестиваль по сноукайтингу в тундре. В тундре? Да. А вы откуда? Вы приехали откуда? Я из Свердловской области, меня зовут Никита Шварев. Никита, здравствуйте, меня зовут Фарид. Фарид, это вы! Да. Мне про вас говорили, да, сказали. Я вас жду, да. Сказали, что вы приедете, что вам надо помочь в участии в этом фестивале. Ну и, соответственно, как бы сегодня, наверное, помочь немножко посмотреть, во-первых, какими вы навыками обладаете, и чем мы можем вам еще помочь в подготовке к этому фестивалю. Да, потому что он есть определенные особенности. Ну, смотрите, мы вот здесь мы переодеваемся, да, подготавливаемся. А вы в какой организации работаете? Я представляю компанию L5 Энерго, работаю на Среднеуральской ГРЭС. Ну замечательно. Это вот именно та организация, которая нам в свое время помогла начать вот это наше открытие школы, да, в которой... То есть спонсорство было. Да, было спонсорство, при помощи которого мы, в общем-то, закупили начальное оборудование для того, чтобы начать обучать детей. И вот то, что вы сейчас видите, да, там комбинезоны, эти самые трапеции, да, еще в соседней бытовке у нас находятся еще кайты, на которых мы обучаем детей. Вау, круто. Все круто, да. Так что огромное спасибо по полной организации, да. Ну и, соответственно, как бы сейчас мы, наверное, пойдем на озеро, где я вам Да, было бы покажу. очень замечательно, чтобы вы мне рассказали какие-нибудь тонкости, которые я должен буду учесть при выступлении на фестивале. Да, потому что у нас все-таки тундра, да, там есть определенные нюансы. Я слышал, нужно будет и GPS, и рацию, да, с собой? Да, обязательно. Вот, вы сможете мне одолжить конечно. такой инструмент? Вы же помогали нам и помогаете нам, да, и, соответственно, и мы обязательно вам поможем. Отлично, Всё. отлично, спасибо вам. Это гоночные кайты, да, это немножко другая история. Здесь уровень контроля за кайтом, ну, не на порядок выше, но выше. Но выше, да, скажем так. Но, по крайней мере, сейчас подготовитесь, да, то есть мы сейчас соберем его, поднимем и поймете, в чем разница. Как он тянет там, да, он по-другому будет тянуть. Здесь как бы такой так называемый русский старт, да, идет. Ну, присыпал снегом. Одно ухо присыпал снегом, да. Одно ухо. Да, только одно ухо присыпал снегом. Ну, это все правильно, конечно. Конечно. Так, У нас все, в компании отлично. говорят safety first. Да. Да, безопасность превыше всего. Это самое первое. Это что там такое? А это карман, клапан. То есть его надо обязательно перед тем, как запускать, его надо закрыть. А когда кайт все как бы начинаем складывать, да, первым делом его открываем,
там материал, да, который сюда на липучке заносится, чтобы он не закрылся. Мы зачастую с края ветрового окна просто поднимаем. И, ну, то есть вот так человек ставит там, да, вертикально и пошел. Ну понял, это если вдвоем. Да, если вдвоем. Если- Ну если один, да, если один, да. Как бы я своих детей всегда учу на старте, чтобы они, ну, как бы плугом, да, стартовали. Как плугом. Ну, плугом. Ну, как на это техника. То есть вот так вот ставить, как на горных лыжах, когда учат. Да, чтобы не боком, да, потому что может дернуть и сразу в бок уйти. Только не за клеванты, а за центральный, чтобы он немного поднялся, надулся. И потом уже загонять наверх. Во, отлично. Попробуй еще вот зарезаться на ветер, сделать галсов, а потом слиться по ветру.